Еще один любопытный факт. Если у старшего брата Бориса числился в братьях настоящий царевич Чингизит, то младший брат Глеб устроился еще гучерявее, ибо имел чистокровную чингизитку жену, царевну Феодору Сартаковну, дочь хана Сартака и родную внучку Батыя. Так утверждал Георгий Вернадский, еще один известный российский евразиец есть гипотеза, по которой, кроме двух сыновей, эта супружеская чита родила и дочь, княжну Марию, ставшую впоследствии женой младшего сына Александра Невского Даниила, первого князя Московского и, соответственно, мамой Ивана Даниловича Калиты Колты, величайшего собирателя русских земель, который в таком случае тоже был слегка чингизитом не опровергнуть, не подтвердить. Этого нельзя, разве что, если уцелели казанские архивы, и они откроются после распада РФ. Но, так или иначе, надо признать, после разгрома Руси, осуществленного ПАТЭМ в тесном сотрудничестве с предателем и коллаборантом Ярославом Всеволодовичем, был установлен механизм, смотрящий за Русью от Орды. Можете насывать этот порядок игом, а можете раем. Это дело вкуса, а о них не спорят. Кому-то нравятся путинские ОМОНовцы, которые лупят российских же женщин сапогами в живот. А у кого-то это вызывает чувство жгучего стыда и гнева. Восприятие действительности сильно зависит от нравственных ценностей, а их нельзя купить или взять взаймы. По моему разумению, это действительно было иго, в особенности для населения, то есть для простых людей.